Чубай Александр, благодейный фонд Бене Плачет, потом волонтеры по доброй воле, мы только создали. Ну, поскольку мы все начинали с Автомайдана, абсолютно вся наша группа, все там 35 человек, которые входят сейчас, вот, мы как и дальше любители автомобилей и в этом направлении развиваемся и стараемся по, максимуму обеспечить наших бойцов в зоне АТО автомобилями. Данный автомобиль, это же это это один из... Сколько у нас уже, Леш, туда завезено? 14, 12 точно, да? 12. Это не только легковые, это 66-е, газ, газ, газоны 66-е, зилы, что еще? 131-й. 131 В данном случае это мы берем машины обыкновенные, только дизельные, поскольку там с бензином очень большие проблемы. Это нереально. Только дизельная машина это требование. Хотя бы хоть минимально делаем. Это финская сталь. Минимальное бронирование. Чтобы ребят можно было уберечь. Скажем так, все, что от нас зависит, мы можем сделать. То, что нам, на что нам хватает финансов. Вот. Эти две, два автомобиля, вот, два УАЗика, они только-только прибыли с Получал. зоны АТО, конкретно с Дебальцева. Они сейчас, ребята, получаются на ротации, они, ну, дабы... Скажем так, не, не ушло никуда в нашей ми ми Минобороне. Да, мы забрали их пока сюда, обслужить, что такое элементарный ремонт. Хотя они перед тем, как мы передавали, они полностью были сделаны. Все сделано. Вот за это отдельное спасибо у нас Он, Саша занимается ремонтом автомобилей. Автомобиля были сделаны не нами, но переданы нами нам Сергей притула ну, Я думаю, не надо, не надо представлять, кто такой Сергей Притулов тоже патриот, он тоже сюда очень помогает, сильно помогает. Что-что, помогает очень часто, очень постоянно и очень так существенно. Не разменивается на мелочь. То есть эти два автомобиля вот он передал конкретно на 11 батальон территориальной обороны, который Включая то, да, то, что в кузове. Да, включая то, что в там еще дополнительно он передал два булериана отопительные. Да, буржуйки получается. Ну, получится. Вот тоже этот автомобиль, который буквально вчера был сделан. Вот и пригнал тоже он будет передаваться 11 батальону территориальной обороны. Вот. У нас как-то так просто повелось, что с первого начала мы начали помогать именно. Mm -hmm. Часть нашей группы помогала 11 батальону территориальной обороны, часть нашей группы 30-м, 30-й отдельной механизированной бригады Новоград-Волынской, именно второму, второму батальону. Развед. Ну, а дальше пишите, покажем, что у нас как сделано. Здесь за это помещение отдельное Спас... спасибо. Долго мучились первые, в принципе, 5, почти все пять месяцев собирали все по гаражам. Дома, склады. Ну, на это улице было очень машину, тяжело. Да. На улице грузились. Там, у меня на базе блин, грузились. Где мы только не грузились, это было тяжело, Подружите. потому что где-то собрать это все количество достаточно очень тяжело. Мы все перед отъездом стаскивали. Мы выезжаем в основном четверг пятница в зону то сейчас это основное у нас осталось это Дебальцево. Счастье и последняя поездка. Теплая. Станица Луганская теплая. Угу. Отдельное спасибо же говорю, то что глава района Сенцов не отказал, скажем так, мы попросили, мы не сильно, скажем так, но сразу откликнулся на, на просьбу помощи, вот. дал нам помещение, нам его хватает с головой, то есть ну, за это спасибо. очень большое спасибо. спасибо и наша благодарность. Так. Ну, здесь рабочий процесс, грубо говоря. Вот. Тут ничего мы здесь в основном принимаем, это люди, которые приходят. Вот. Здесь постоянно тоже люди дежурят, принимают помощь. Это вот такой рабочий процесс. Вот. Здесь это стенд. Здесь продукция, которая, как вам сказать, ну, именно Смотри. воинам мы полностью бесплатно передается. А людям, которые приходят и помогают ну, нам. То есть чисто символически, особенно если это касается больших там каких-то сумм пожертвований и все остальное, мы даем человеку право там выбрать что-то. Тоже говорю, автовышиванка, это магниты на автомобиле, это шевроны, которые там, ну, позволяют. Не все, правда, в шевроны разрешено одевать людям. Просто потому что, ну, если это 11 батальон, то если они не причастны к нему, то. А -а -а. Ну, это фотки с наших поездок. С наших поездок да, да, это как бы, то есть, не непосредственно. Первое, когда еще принимали участие. Да, это только начало. Здесь непосредственно у нас получается склад, где мы, принимаем, где мы свозим всю продукцию, которая нам помогает. Здесь же мы стараемся обувать, одевать в первую очередь. Если 11, касательно 11, 128 и 30 батальона, то мы им доставляем непосредственно в самый эпицентр. Дебальцево, Счастье, конечно, Луганское. Вот. Саша, когда ты уезжаешь? В пятницу. пятницу под Дебальцево. Не Тишина. Линия фронта. Бои сейчас опять тяжелые. Не туда мы стараемся, И, когда туда. Когда мы стараемся когда передвигаться, то мы только своей сбитой группой. Очень много просьб. Типа взять с собой, поехать. Мы относимся к этому с очень большой улыбкой. Это не экскурсия на самом называем деле. Называем селфи в Да. Очень было много там людей, которые... Вчера трое попали в плен. Которые поехали неопытные абсолютно люди. Не сохранив свои действия, попали в плен. сепаратистам там три человека. Киевляне. Три волонтера упала в принципе бой я пока неизвестно бой лежать за ней поэтому да, нет, это не это шутки нет. мы стараемся это взять... поездка, да. почему мы начали возить именно на передовую у нас был в самом начале очень такой нехороший инцидент когда мы передавали больше 40 бронежилетов кроме того что они шли в месяц через штаб АТО, более того половина бронежилетов пришла не в той убил просто они понимали плиты четвертого поколения и поставили третий. Нам потом ребята спрашивают говорят, вы же вроде разбираете, зачем вы нам прислали такое? Здесь получают медикаменты. Мы работаем вместе и нам помогают очень сильно именно по медикаментам это Марина Шеремет, она занимается именно помощью в... для АТО, именно по медикаментам у нее узкое направление вот. это продукты, которые приносят там предприятия привозят больше частные лица то есть есть вещи, дальше у нас получается, есть вещи мы отдельно формируем, это более такие, те, что приносят гражданские, не все они подходят, оказать как бы нельзя, но они не все подходят для действительно военных целей. Вот. Держим здесь карематы, все что приносится мы здесь складируем, ведем учет, передаем. Такие вот планы, что касается медицины и говоря, поделись, колясок, это мы все передаем через Наташу Юсупову и Анну Гвоздяр в госпиталь. Наш... И... На, да, там представитель нашей организации, Аня Гвоздяр, она там постоянно в госпитале живет и ночует. Вот, вот здесь это очень интересный такой образец, Я хотел бы вам показать. Это житель Дарнинского района, он переехал отсюда, вернулся с Израиля. Каска еще вот. такая. И он... Вот еще один человек, Сереж, подскажи, где бумажка-то? В палуче верхнем, маленьком. И он, получается, непосредственно принимал участие в боевых действиях там, в охране в секторе газа в Израиле. И это его действительно разгрузка, которая прошла Война. боевые действия. Вот. И вот он такую записочку принес. Ребята, огромная просьба. Не обижайтесь, что, что барахло. Не все новое, но это, это моего взять, это. Вот, два раза побывала в секторе ГАЗа, чем можем, ну, грубо говоря, чем помогаем. Вот, Чех у него там был. Братья, ну, а сябры ну, тоже то есть, отличаются? Ну, это большое спасибо. Это белорусы передают? Вот, да, это да. белорусы, то есть передают. Это каски. Каски закуплены, закуплены конкретно под определенных ребят. К сожалению, мы не можем так на, направо-налево тоже их раздавать. Потому что это очень дорогая вещь. К сожалению, очень сильно много людей поверило в то, что у нас настало перемирие. Помощь упала в десятки раз. Это не только у нас. Мы между собой общаемся все волонтерские движения. Мы очень благодарны там народному тылу, армии СОС, которые нам все это время очень сильно помогали. Безмерно помогает. Безмерно помогает. Мы между собой как бы общаемся дальше. И у всех одна и та же проблема, что в основном люди поверили в то, что в перемирие... Настало перемирие. Нас есть, каждый, а у нас каждую неделю реально у наших ребят то один, то два, то три раненых. двухсотых и очень много раненых. Реально очень много раненых. То есть, ну, я считаю это преступлением объявление, то, что якобы перемирие. Народ почему-то поверил. Его на самом деле нет. Мы по максимуму еще пытаемся обеспечить мобилизированных жителей Дарниц, именно Дарницы. То есть это наши, грубо говоря, соседи. Мы понимаем, что они с нами рядышком где-то живут, где-то общаются. И, возможно, их не жены рядом гуляют с нашими женами по парку. То есть мы по максимуму стараемся одеть, обуть их, хотя бы дать то, что у нас возможно. Но есть маленький нюанс, который хотел бы, чтобы все услышали и поняли. Я понять этого не могу. Что касается... Пять месяцев занимался именно 30-й отдельной механизированной бригадой новоград волынской она получает в основном служащие там, это жители Житомирской, Ровенской, а, э, Волынь, а, Волынской. Вол, Волынской и ну часть Киевской, Киевская область. То есть в принципе это, в основном это жители маленьких сел или ПГТ. Так вот, именно жители маленьких сел, ПГТ и все намного больше, и, и, ну десятки, в сотни раз помогают своим вот, насельчанам, э, своим ребятам, которые там служат в тридцатке, что финансово, что одеждой, помощью все остальное, нежели жители города Киева. Вот честно, для меня это был настолько удар психологический, я понять не могу почему. Вроде бы мы киевляне, мы у нас средняя заработная плата выше, чем по всей стране. Мы чуть-чуть богаче, чем те же. Это продукты, есть у нас одно предприятие молочное, которое нам помогает постоянно. Это больше Леша расскажет, который нас регулярно снабжает молочными продуктами. Они там действительно очень в ходу. Ну, Точнее, прыгают. даже не нас снабжают, а все подразделения. Ну, все есть, подразделения. Включая мирных именно. даже жителей, ну, беженцев. Да. Торговый дом «Эталон» он, ну, всегда нам помогает. И просто колоссальными объемами, скажем так. Там молочка, то, что они, собственно, производят. Там масло, сыры. Ну, очень много всего. Спасибо вам огромное. И да, друзья, коллеги, я не знаю, как назвать, все жители Дарнинского района, соседи наши, люди, с которыми мы непосредственно каждый день где-то стыкаемся, мы живем в одном районе. У меня к вам очень большая просьба не быть равнодушным к той ситуации, которая сложилась. Действительно, на данный момент 400 дарничанов мобилизированы, из них 97 находятся в зоне АТО. У меня вот к вам очень большая просьба не быть таким равнодушным, помогать чему-то может, Это не обязательно в финансах, если мы стараемся выходить какие-то финансовых от финансов вообще в общем, дабы никого не было никаких подозрений. Если вы можете купить это термобелье, спальники, теплые вещи сейчас в данный, данный момент, форма теплая, вы можете ее просто купить на свое усмотрение стандартных размеров. Плюс-минус мужчины более-менее одинаковые, стандартные от 50 до 54 размера там любую теплую вещь вот, и принести просто ее сюда. Вот, а мы вам даем гарантию, что он попадет именно в руки, в руки, из рук в руки. Мы не передаем через штаб потом, это бесполезная штука и длинная. Мы непосредственно доставляем на место. Будьте добры, помогайте, не будьте пустовым сторонам души.